Ваша любимая книга. Олег Куваев, «Территория». Книга, которую хотелось бы прочитать в оригинале. Библию на каком-нибудь арамейском или, не знаю, на древней. Ну, в общем, на тех языках. Если бы было бесконечное время, я бы это сделал. Книга, которая изменила вашу жизнь. Достоевский, «Бесы». Однозначно. Полгода читал, и изменилась жизнь, да. Книга, с которой вас связывает особая история. «Идиота» я читал в автобусе, который ехал по побережью Турции. 2000 километров ехал автобус из Трабзона в Стамбул. Я тогда еще мог ездить на автобусе, сейчас уже не могу. Я всю дорогу читал «Идиота» Достоевского. Книга, которую вы терпеть не можете. Я то, что не терплю и не читаю, я даже не знаю. Нет, наверное, такого. Мультики ненавижу всякие вот эти диснеевские. А книги, мне кажется, даже не могу сказать. Так. Книга, фильм, по которой получился лучше нее. «Дети капитана Гранта», 7 серий советские. Лучший фильм, который только можно... Ну, у меня самый лучший фильм мой, это «Ас», самый любимый. Но вот этот вот 7 серий, это просто... Это полный восторг вообще. Это вот торжество кинематографа. Книга, которая должна быть в каждой библиотеке. «Математика для гуманитариев». Алексей Саватеев. Извините за хамство, за нескромность, да? Но она в Москве есть почти во всех библиотеках, действительно. А вот у вас тоже есть, да. Ага. Любимая книга любимого человека. Вообще, можно сказать сразу, что супруга, наверное, самая любимая книга у нее 451 по Фаренгейту. Подарок. Его надо так читать, но это... Спасибо. Спасибо огромное. Ну, можно продолжать, да? Я думал, подарок и все, тогда больше ничего не дадут. Снизу вверх читаю. Если бы вы были книгой, то какой? Айрленд Роузен. Классическое введение в современную теорию чисел. Так, идем дальше. Самая сложная книга в вашей жизни. Панчишкин Манин. Теория чисел. Последняя прочитанная книга. Только что за... Мне осталось 30 страниц книги «Лавр» Евгения Водолазкина. Но все-таки я ее еще не читал. Я читаю ее уже 2 года. Это самая трудная книга, которую я читал в своей жизни. Самая трудная по... Вот... Но я еще почти не дочитал даже до конца. Но почти уже дочитал. А из самых... Последняя Пелевин «Непобедимое солнце». Последнюю, которую я завершил и поставил на полку месяц назад. Но я параллельно читаю несколько книг сразу, поэтому... Самая красивая книга в вашей жизни. Самая красивая по обложке, да? Ну, «Малыш и Карлсон», который живет на крыше, такая большая, огромная, с супер фотографиями, ой, с рисунками вот этими вот. Там трилогия. Карлсон прилетел снова, да, и Карлсон проказник читает опять. Вот, а в школе я был хулиган, написал книгу «Карлсон и унитаз». Я сам написал. 4-я часть. Книга, которая заставила плакать. Я же не девушка, чтобы над книгами плакать. Нет, все-таки такого не было со мной, наверное. Нет, ну были книги очень грустные, конечно, очень грустные. «Белая гвардия» та же. Ну, не знаю, в общем, были книги, которые прям, да. Книга, которая до сих пор лежит на полке. У меня очень много книг, все, которые я читал, я их ставлю на полку и перечитываю по 100 раз. Так что это как бы это очень много книг, которые лежат на полке. У меня очень много книжных полок, и на них куча всего лежит. Так что тут даже не знаю, да. Книга, которую вы проглотили за одну ночь. Ночью я сплю, но почти за один день я прочел... Так, какая же это была книга, которую я очень быстро съел? Я съел ее... Так «Территорию» уже и съел. «Территорию» я за 2 дня съел. Ну, это минимум, в моей жизни меньше просто не бывало. Книга, которую бы вы прочитали ребенку. Книга, которую я бы прочитал ребенку. Я и так читаю. У меня 5 детей, я им всем что-то читаю все время. Ну, старшим уже не читаю, они сами умеют читать. Не, ну, Агния Барто, все обычные книги читаем, конечно. Книга, которую можно перечитывать бесконечно. Ну, это однозначно Карлсон. 100%. Я его 200 раз читал. Но на самом деле есть несколько книг. «Всадник без головы», «Дети капитана Гранта», Карлсон, Конан Дойль, все подряд. Это то, что я читаю, ну, по 200-300 раз могу вот просто, ну, там, с случайного момента начинаю читать и читаю.
Да, ну я хочу сказать всем, что когда-то 25 лет назад, когда появлялись электронные книги, возникло вот это вот прогрессистское представление, что бумажные книги сойдут на нет. И, как обычно, прогрессизм, он всегда такой, как бы, он агрессивный, нетерпимый, такой вот прогресс-сатанизм, я это называю. Естественно, это все пошло в унитаз, а книги бумажные как стояли, так и стоят, и будут стоять вечно. Вот, поэтому читайте бумажные книги именно. Книги, которые читаются с экрана, вносят в душу смятение и нервозность в поведение вносят. А книги настоящие, живые, это то, что вам нужно. Вот, так что читайте бумажные книги. Маткульт, привет всем.